Всем привет, вы на канале Механик Шоу. Мы рады приветствовать вас у нас в гостях. И мы стоим возле трактора Т-40, и мы не даем ему спокойно умереть. У нас сегодня где-то минус 14 мороза, и он у нас стоит около месяца. И сейчас мы дадим этому дракону под шпало. Так что мы сейчас его будем пытаться запустить, загнать в гараж, для того, чтобы мы могли его почистить, обслужить, поменять все масла, подготовить к покраске. И чтобы выехала с гаража просто конфета. Уже кенты, браты, все там сваты, они уже с аккумулятором возле Саракуши. У Игоря счастье в глазах. И табуретка почти на голове. Ну и мы сейчас будем его чмых-пых делать. Так что, друзья, усаживайтесь поудобнее. Смотрите, видео это будет, я надеюсь, интересным. Прокомментируйте, Владимир, что вы делаете. Хитрые манипуляции для того, чтобы облегчить его страдания. Мороз-то все-таки держится. Ну, мне кажется, что это этому дракону не поможет. Хотя она запускалась неплохо. И нам здесь надо еще порегулировать, посмотреть, поснимать клапанные крышки, потому что бьет во впускной коллектор. То есть выбивает оттуда. Поэтому будем разбирать и смотреть. Может, просто надо порегулировать и пробовать. Не греем, друзья, ни поддон, ничего. Уже обленились так, что решили, не будем этого делать. Игорь, попробуй язычком до капота. Примерзнет или нет? Кузя, спасибо. Ну попробуй. Ну что, пробуем. Декомпрессор, я, погнали. Хорош, пускай постоит немного, стартер отойдет. А сразу запшикал, да. Давай, раскручивай. Давай. Не хватает аккумулятора. Ну. Дымит кстати. Это парит. Не удалось, друзья, нам запустить его так с первого раза. Я думаю, ну, у нас слабый и этот аккумулятор, он не стоял на зарядке. Сейчас решили, короче, Вовину Хонду подогнать. Ну и будем пробовать с Хонды заводить. Но мне кажется, что следующие ролики ждут и ремонт Хонды, замена генератора. А еще мне кажется, что что-то Вова ездить не умеет. Газу давай! Газу топи, пол! Что это? Эй! Выйди, посмотри, что ты наделал. Вованыч дал ручный газ. Вот так просто упер. Конечно, друзья, так нельзя делать. Тем более запускать трактор. Нельзя. Но когда надо, никуда от этого не денешься. Пробуем. Кажется, я штаны порвал.
наверное, поработаю чуть-чуть на этом. Немножко тут с Вовой посоветовались и решили, для того, чтобы нам полностью знать уже, что с ним, то есть лезть там в передний мост, не лезть, мы решили немножко поехать в снег и посмотреть передний мост, включается он, срабатывает или нет, также блокировку. Сейчас мы его немножко прогреем, ну и уже будем выдвигаться. Я думаю, что не большие какие-то, но где-то подъемчик и диагоналку для того, чтобы посмотреть, все ли работает. Чтобы мы уже могли заехать в гараж и знать четко, конкретно, что нам делать. Чтобы у нас был план. Да? И мы придерживались этого плана. Друзья, приехали здесь на одно место. Мы когда-то пробовали здесь проехать на Зиле. Ну, у нас это получилось без проблем. Ну и хотим проехать на 40-ке, потому что там у нас в первом привязке не удалось проверить блокировку. То есть, ну, как бы совсем не удалось. Он просто выехал свободно и все. Здесь не сильно большое что-то, какое-то препятствие. Главное, что нету грязи. Потому что если сейчас на морозе мы
влезем в какую-то грязь, просто отмыть потом его будет очень сложно. Попробуем здесь взять немножко диагоналку, ну и проверить блокировочку. Вот, и уже выедем и поедем обратно уже в гараж. Так что такая вот ждет тут канал, она немножко заросла. Она такая не маленькая и небольшая. Будем пробовать заезжать сейчас и преодолевать. Друзья, просто легко. Я почувствовал, как начали колеса буксовать, блокировочку включил, и она легко. Даже я немножко даже начал бояться, что повисну на задней навеске. Но она свободно взяла. Класс. То есть все, покуда, в принципе, good. Сейчас разворачиваемся. Попробуем с этой еще стороны ее взять. Ну и едем уже на базу. Для него нету препятствий, реально, это просто прокатывается налегке. Я в шоке. Все, едем в гараж, все работает, все передачи, реверс, все полностью работает. Я думаю, больше не стоит его тут что-то мучать. Поедем обслуживать и делать. Слышишь, как воздухан чмыхает? Ну что, вошла она. В принципе, как нормально. Сейчас пускай стоит, мы ее немножко замочим в соляре. Наверное, или не, наверное, бензином лучше мы ее замочим, заодно сразу ее обезжирим для этого. И где-то, где мы что не домыли,
будем домывать. То есть увидели сразу, друзья, для чего мы как бы это еще делали. Мы увидели Подтёки после масла. помывки подтеки топлива. У нас где-то одна форсунка льется топлива, то есть надо будет смотреть, полукольца подлаживать. Подтек масла впереди на рулевой, но это болезнь их. Здесь снизу потек. Вот. Ну а так больше в принципе и нету никаких таких моментов печальных. То есть работает шикарно. Реально сороковка просто удивляет. Там где проехала, шикарнейше. Я реально думал, что там уже все не выйдет. Потому что там как бы канава такая, еще вверх подъем насыпана в этом, что там копали это. И она просто свободно взяла, проехала там. Круто. Ну и мы будем работать, потому что нам надо сделать на ней кабину, вверх поднять, там убрать эти доски и сделать уже как бы более лучше. Ну и также владелец наш Рома, Ромка, привет. Не бойся, твоя сороковочка в хороших руках, все нормально. Мы начали с ней работать. Он у нас такой не маленький, поэтому ему нужно сделать скворечню побольше там. Ну, в тракторе, не ему, а в тракторе. Ну, вы поняли, да? Поэтому тоже это все дело будем переделывать, ну и красить. Так что сейчас закрываем ворота, ну и будем немного тут уже двигаться. Начинаем мы обслуживание сороковочки. С первого, что начинаем, это откручивать центрифугу. Посмотрим, что там внутри, вообще в каком она состоянии, ну и что по ней. У нас немножко в гараже прохладно, хоть и печь затопили, но как бы мороз такой хороший взялся. О, да. Ну, наверное, я думаю, видно. Мороз такой знатный. Ну и сейчас хотим вот вам показать, в принципе, что в ней. Здесь мы уже вымывали, в принципе, мойкой высокого давления вымыли все. Ну и разбираем. Ну-ка. А ты тут, в принципе, ж ничего. Тихо, ты не признавайся. Это, ну, как бы, вся наша работа. Все, как мы работаем. Ты, главное, не признавайся. Ой, друзья, я даже легендарную шапку одел на сороковку, чтобы согреть. В принципе, так по стенкам смотреть, то тут и неплохо. По сравнению, как мы Краза того смотрели, это было жесть. Уже на операционном столе. Просто, наверное, тиски достать. Ну, это ж надо тиски доставать, а не охота. В принципе, не, Нормально. есть отложение, но Неплохо. Сетка чистая, Да, оно как бы нормально. масло густое достаточно, но Да. Не сильно убитая, рабочее. рабочая, да. Надо форсуночки обязательно почистить. Ну, вот так прочищаются форсунки на центрифуге. Почистили уже сам колокол. Или стакан, колокол. Сути не меняет. Главное, что она очищается. И тем самым временем подготавливается к покраске, вычищается капот. Это места ржавые. Оно все чистится. Мох.
чтобы можно было его покрасить, трактор. И он имел вид. Ну, началась сборка уже центрифуги, вымыта, чистенькая. В принципе. Ну вот, центрифуга готова. Сейчас, друзья, снимаем крышки клапанные для того, чтобы отрегулировать клапана и посмотреть, что там. Потому что вот реально не нравится, как работает немного двигатель. Есть такое предположение, что один из клапанов поджат. Ну, даже не знаем, на котором из цилиндров, поэтому будем просто... Красиво на первом. Прям огонь видно было. Ну, Думаешь, на этом поджат был? Ну, будем на смотреть. нем видно было прям огонь. Как, ну, его сразу же и вылетало. Будем видеть. Поэтому сейчас откручиваем. Ну и смотрим вообще, как двигатель изнутри себя покажет. Ну, конечно, немножко есть Ну, не печально. мазуты, но не самое страшное такое. Не совсем ужас, как бы. Мы сразу все их снимем. Конечно, снимаем все и смотрим. Выставляем верхнюю мертвую и смотрим, что у нас делается с клапанами, какие зазоры. Ну и заодно покажем вам, наши дорогие зрители и телезрители, подписчики и подписчицы. Довольно-таки неплохо. Нормально, Чистенько. в принципе, да, неплохой. С учетом того, что это двигатель воздушного охлаждения, температура его намного больше, Да, чем у того Краза, которого мы ремонтировали. То, в принципе, в целом неплохо. А чё я не возьму ГКВ, не знаешь? колхоз рассвет урожает смак. 100%. Потому что хоть ключ нужный подобрал. Так, друзья, сейчас мы устанавливаем положение поршней в нужное нам положение. Помогли, но все-таки. Открутили одну трубку на насосе под форсунки и смотрим, когда пойдет топливо. И на том цилиндре мы будем регулировать клапана. Так, друзья, смотрим. У нас были предположения на первый цилиндр. Но зазоры, что клапан поджат. Но мы смотрим, нормально все. Что-то есть опасения пробитой прокладки под головой на первый цилиндр, на впускной коллектор. И если ты, Вова, видел огонь там, то в принципе это и будет так. Огонь. Или клапан просто не притертый. Не, клапан навряд ли. Прокладка под головой. Берется щуп и Щупается. щупается клапан. Смотрим, друзья, зазоры выставляем 0,3 на холодную. Вы смотрели, что должен быть такой зазор. Поэтому сейчас, ну, естественно, этот будет клапан больше. Да, тут нормально так больше. А этот? А этот нормально. Ну да. Даже и то, и тоже большой. Все, много чуть-чуть. Дай обратно чуть-чуть. Вот так. Нормально.
Ну и так, друзья, продолжаем со всеми цилиндрами. И потом мы, наверное, будем его запускать, проверять, что с ним. Стреляет он дальше во впускной или не стреляет. Собрали обратно, но ничего такого не увидели. Как бы, чтобы были больше зазоры, но чтобы где-то поджат клапан был, не было такого. Декомпрессор вроде не поджимает, все нормально, чтобы сказал, где-то какой-то кулачок декомпрессора там поджал клапан. Все ходят. Сняли воздушный фильтр, чтобы промыть там всю эту сетку, всю эту штуку. И хотим сейчас запустить его в гараже и посмотреть, что с ним вообще, как он будет работать. Постоял аккумулятор немного на зарядке. Но все равно в гараже чуть-чуть температура, конечно, потеплее. Ну, как бы есть морозик, но я думаю, что мы запустимся. Может быть, даже и без проблем. Не, давай пробовать так. Опять масса была включена. Нету никакой индикации лампочки. Ну что, пробую. Чуть-чуть подняли давление и пускай постоит. Я высмотрел, что сороковки вот запускать, типа поднимаешь давление, потом чуть-чуть даешь остыть стартеру и уже потом крутишь и декомпрессор включаешь. Вот нас не устраивают вот эти звуки. Он хлопает сюда. Хотя начинает засасывать. Не, я тебе скажу нормально. Не, ну сюда хлопает. Ну, сейчас-то нет, но был видно. Он прикрываешь. А что он тут бьет? Видишь? Открываю ворота! Как ежики в тумане.
Думали, друзья, отделаемся малой кровью. Но будем поднимать все головы и проверять, смотреть, что там. Чтобы уже трактор, в принципе, был боеготов и в хорошем состоянии. Нам не нравятся звуки, как он работает. Вот самый вопрос того, что работает он неправильно. А где головка? Вот, так что мы разбираем. Ну вот, как разберем, так уже покажем вам весь конечный результат, что там с ним под двигателем и вообще в цилиндрах, что там творится. Ага. Так, ну, снимаю. Первое, что нам показывает. Ну вот, друзья, снял головку. В принципе, здесь ничего и не видно, но все равно, как бы, их будем притирать, клапана, в любом случае. Вот здесь как-то седло клапана. Нагар есть, да? Не спорю. Сейчас посмотрим, что там с блоком. Смотрим, что тут с цилиндром. В принципе, я понимаю, что на глаз все, но выработки, друзья, никакой. То есть я не цепляю. Чуть-чуть есть что-то, но я не цепляю ногтем. В принципе, нормально. Я думал, может, кольца менять. Наверное, не будем мы их трогать. Вот. Ну и приходится разбирать все остальное. Так что вот такая работа, вот такая сороковочка. Думали, что мы поменяем только масла и покрасим ее. Но пришлось и разбирать двигатель. Но это не самое страшное, что могло бы быть. Короче, друзья, тут чудным образом оказался Володя уже на месте. Володян, Рыжман. Сейчас отмачиваем, отмачиваем. Замочили голову. Замочили голову, да, отмачиваем. Короче, приговорили мы направляйки клапана. Потому что... Покажи, Вован, с этой, на этих, на головах, на этих. Все они, все просто вот на них люфт. То есть даже с пружиной, хоть он должен быть и поддавлен, а он люфтит и не слабо люфтит. Ладно, чтобы там сказал там чуть-чуть, а в нем люфт. Я не знаю, видно вам на камере.
Ну, люфтит не слабо. Пару миллиметров. Пару миллиметров там ходит нормально так. В одну, в другую. Ну, мы принесли... Ладно, чтобы у нас не было с чем сравнить, и мы там как бы думали, что что-то не то. Мы принесли другую голову со старого нашего двигателя. Он там стоит твердо, клапан стоит твердо. Когда рассухарили, увидели на клапанах здесь такие, как бы, ну, видно, что терло не слабо. Это вот наша старая голова. Клапан, который не мы сейчас терли, который... Клапан мы тут даже и не притирали, но он видно, что он такой нормально. Ну-ка. Вот. И здесь просто оно все твердо. Нету никакого. Нету ни люфта, ничего. Поэтому как бы сейчас будем решать, что с этим будем делать. Смотреть вообще, как это делать. Еще с таким не сталкивались. Думали, отделаемся, да, малой кровью. Отделались. Отделались, обделались. Нет, еще не отделались. Еще не обделались, да. И самое интересное, что это на всех, в принципе, я когда снял, я начал шевелить, это на всех головах такое. Такой люфт, вот и будет и цвырканье, вот и все из этого. Из-за этого у нас такие и проблемы. Ну а тем временем, пока идет работа в гараже, Вован притирает головы. Головы устанавливаем, друзья, другие, которые были у нас. То есть у нас были в загашнике еще от другого двигателя. Головы хорошие, направляйки хорошие, клапан не болтается там. Делаем так, потому что долго ждать запчасти, как бы, но мы хотим собрать трактор. Поэтому устанавливаем, уже будем свои головы, а уже когда придут направляйки с клапанами, мы уже будем реставрировать те, чтобы у нас был про запас. Вот, сейчас Вова притирает эти клапана, чтобы было уже красота. Серьезное лицо Владимира, Сосредоточенное оно внушает доверие. иногда. Иногда, но мы посмотрим, насколько это было доверие, то есть внушено, когда запустим трактор. Если клапан не прилетит никуда, значит нормалек. Настал следующий день и начали демонтировать крышу. Она тут вся с брусочками, нужно сделать ее, ну, получше, уже без деревяшек. А то тут лист на лист, это чтобы, наверное, не текло, сделано было так. Вот. Сейчас уже выкручиваются саморезы и будем дальше смотреть, как ее лучше сделать. Разобрали, друзья, вот так вот трактор, короче, на одних только колодках стоит. Все, для того, чтобы все это почистить, поменять масла в редукторах, все это покрасить. И будет пуля. Он еще поработает. Но двигатель очень хорошо работает начал. Нашли тут еще одну неисправность такую. Даже непонятно, чего оно стало. Крышка редуктора переднего. Видимо, она просто тут куска нету. Отломанная. Надо аргоновая сварка. Ну, будем, наверное, снимать и смотреть, как это сделать. Конечно, чтобы был донор какой-то, нашли бы, наверное, да поставил бы, да и все. Ну, так и донора нету, поэтому будем смотреть. Все так же играет шарман. Да, и Вова стоит за мотором. У Игоря настроение хорошее. Да, это покуда. У нас здесь прям как на Формуле 1. Все, да, в 4 руки двигатель крутят. Сегодня быстрого старта. Все, будем запускать. Сейчас вы услышите, как шепчет эта пчелка. Друзья, вчера подписчик привез пускач на трактор Т-40. На наш. Мы даже не знали, что он привезет, но он взял, привез просто. Как его звали? Виталий. Виталий, если ты смотришь, тебе огромное спасибо и привет. Друзья, обязательно поставьте Виталий лайк. Продал
коксу. Вода у коксу. Да, надо топливную смотреть. Все, нет вот этих. Нормально работает. Что-то дымит масло. Вторая подошла. Да, конечно, копчит он знатно, но это надо форсунки согреть. Но вот так работает. В принципе, уже и хорошо, нету цвырканий. Я думаю, погреется, еще лучше начнет. Ну что, друзья, вот так мы трудимся, так работаем. Вот в таком уже состоянии наша сороковочка. В принципе, что мы хотели, то мы и добились. Двигатель не цвыркает, вот этого нету, таких, как бы, такой работы. Цокота этого. Воздуха видно, слышно было, что где-то клапана не закрывали. Сейчас работает все классно, все хорошо. Нас устраивает. Поэтому мы в дальнейшем будем менять масло везде. То есть в редукторах, в коробке. Везде будет замена масла. И также покраска. Но на этом наше видео подходит к концу. Обязательно прокомментируйте, что вы думаете по этой работе. И всего всем хорошего, счастья, с Новым годом вас, с Рождеством. Пока.